знаешь, я просто так ради тебя умирал, шел на сделки, такие ужасные, страшные и постыдные. Думаешь, просто так уходил, ни звонка, ни записки? Обидно? Ты что, правда веришь, что ты для меня просто друг, а не больше? Наверное, тебе вот так просто проще. Я рвал себя в лоскуты до остатка, предавал, убивал, убегал с пересадками. Но ты везде, ты со мной, хоть и нет тебя здесь, нет тебя рядом. А я как псих чувствую твое дыхание и твой запах, чувствую твои прожигающие насквозь горячие взгляды. В сердце будто посторонний механизм, секунда и сработает взрывчатка. В голове нет ничего, кроме мысли о тебе, а мои крылья просто-напросто всмятку. Черные, сгоревшие дотла, когда-то были перья белые, пушистые. Но любовь мне ничего не отдала, она забрала. Стерва, сука, фашистка. Ты думаешь, я просто так свой нимб на помойку выбросил? Забыл о семье, о правилах и предписаниях? Выкуси, я все для тебя, на осколки готова разбиться. Хочешь, покажу тебе свое сердце? Ведь ты думаешь, нечем убиться, так легче. А я всего лишь люблю тебя, всего лишь совсем немного. До потери пульса и голоса, потери чего-то серьезного. То не волнуйся, ведь все как всегда в порядке. Я встану, соберу свою никчемную личность и снова буду все ради тебя до последнего вздоха, молясь на твою истеричность и безразличность. Все хорошо, отлично. Говорят, что я чересчур сблизился с людьми, с тобой.